Амфибии, разработанные на ТРК имени Миреева, самолеты амфибии без Хочется сказать, что одно из назначений этого самолета — тушение лесных пожаров. Этот самолет имеет возможность принимать на борт 12 тонн воды, 8 секций водобаков, расположенных в днище лодки. Самолет может осуществить забор воды на глиссировании по поверхности ближайшего к очагу пожара, а также создание новых материалов, технологий, производств, преобразовавших облик планеты и образ жизни землян. Итоги векового совершенствования авиации